На пресс-конференции в Симферополе депутаты Верховной Рады Украины Сергей Брайко, Григорий Груба, Олег Параски, Виталин Назос и Валентина Лютикова, избранные по крымским мажоритарным округам, заявили, что сложили депутатские полномочия. Виталин Назос считает, что продолжать работу в Крыму, который присоединился к России, было правильно, ради блага избирателей. Потому что между референдумом и проведениями выборов законной власти был еще период времени, достаточно сложный для моих избирателей. Был период времени, когда ко мне, как депутату-мажоритарщику, приходило избирателей гораздо больше, чем за все предыдущее время до этого периода. Каждый из пяти депутатов заявил о сложении полномочий по схожим причинам. Говорят, что помогали избирателям. Поэтому я сегодня заявляю, что я слагаю себя полномочия депутата Верховного, Верховной Рады Украины. Я с большим удовольствием эти полномочия передаю своим коллегам, которые избраны в Крыму. Мы не имели права раньше написать заявление. По одной простой причине должен был быть мост и попытка нахождения взаимопонимания между Украиной и Крымом. К сожалению, нам эта попытка не удалась. А вот кто повезет заявление об отставке в Киев, депутаты пока не решили. Боятся киевлян, которые могут посадить их в мусорный ящик. перед нами сейчас есть очень сложная задача. После конференции мы определимся, кто же повезет эти заявления в Киев. А вы будете спички, спички делать? Нет, я надеюсь, мы договоримся как-то. Некоторые из депутатов пожаловали, что их заявления ранее не выносились на голосование, потому что Крым в Украине не хотели признавать российским. Предполагаю, что они не хотели подтвердить, что Крым уже не украинский. Поэтому и до сих пор эти последующие заявления просто не выносились в зал и не голосовались. Мне проще всего было написать заявление и все, но я была бы похожа на кое-кого. Понимаете, я не люблю предательство. Касательно планов работы в Крыму, депутаты рассказывают, готовы работать там, куда позовут. В Крыму задаются вопросом, почему депутатские мандаты не были сложены этими пятью депутатами ранее и почему они получали украинскую зарплату. Ведь совесть каждого слуги народа должна подсказывать, за какую идею работают – ради народа или ради кресла. Лана Маяковская, Александр Шигапов, Геннадий Мартынюк, Служба новостей «Волна», Симферополь.